Так, друзья, всем привет! Сегодня у нас 28 июля, да. Вот. 6 часов вечера, гоню по расписанию. Вот такая вот погодка у нас. Идет дождик чуть-чуть. Ну, гоняю я по расписанию. Так. На долготу я не рассчитываю. Мне главное, чтобы они полетели. Как раз сейчас ветерочек такой, хай их потаскает. Итак, 20 штук полетели. И дождь пошел. Ничего, летать нельзя, садиться. А? Как рыбалка. Под дождик будет лететь. Я выключать на паузу не буду сейчас. Как будет, так и будет. Как полетают, так и полетают. Не, если, конечно, полетят на 2 часа, то я 2 часа не проснимаю. Камеру забрызгала. Сейчас где-то стану под накрытие. Вот видно, да, что дождь идет. Видно мокрое. Я им спуску не даю. Летают. Ну, по низу так летают жестко, кругами. Как тот ястреба скрывается. Вот они сейчас за тем деревом. Сейчас выплывут. О. Дождик капает, а голуби летят. Ну, нормально. Зато потом, когда солнце будет, они будут чувствовать всю красоту погоды. И будут лететь, наверное. Сколько их там штук? Все 20 чи нет? Хер его сейчас не посчитаешь. Ля, еще и поднимается. Ну, красавцы. Вон до дерева, где они летали, вот уже поднялись. Так, опять намочилась. Играет еще. Молодцы.
Что-то ветра нету. Где ветер? Мне надо, чтобы молодые летали. Крылья разрабатывали. Кто-то шлепает там. Я их 2 дня не гонял. Я знаю, что они хотят лететь. Но крылья мокрые. Ух, блядь, их жаль, что ли. Молодцы. И что характерно, уже молодые, уже одной стайкой летают, не разбивается, кто ниже, кто выше. Все одной кучкой летают себе. О, кстати, дождик уже чуть-чуть прошел. Может быть, сейчас попрут. Да, начали подниматься. А это называется сглазил. Уже начали летать кто где куда. Это голубок Игоря Друмова вот. Я его разгоню. А? Я этого голубка разгоню. Подуй. О. Вон молодежь на жопу садится, учится играть. Вот это сейчас ищет. А ну-ка. Давай. О. А ну. Ух, у Игоря Друмова голубь уже кольцо так выразительно делает. Так, это молодежь уже. А, и эти тоже потянулись. Не особо далеко от них ушли. Ну все, дождь прошел. Давайте лететь. Так, ладно. Я так понимаю, что они будут летать долго. Ну, на этом не закончится. Я уже ладно, на этом заканчиваю. Так что ставьте лайки, если понравилось. Если не понравилось, то ставьте дизлайки. Все, всем пока.